Каждый организм живет в определенной среде. Его предки за миллионы лет развития нашей планеты приспосабливались к своему окружению, растениям, животным, климату, температуре и другим природным факторам. В результате эволюции у них вырабатывался свой способ питания, привычка к той или иной пище, система защиты от неблагоприятных условий. Все внутренние и внешние органы, в том числе обнаружения, защиты и наступления, рассчитаны на конкретные условия, в которых существует организм, на его образ жизни. Чем быстрее тот или иной вид может реагировать на меняющиеся условия, приспосабливаясь к ним, тем он более жизнестоек, тем успешнее выдерживает конкуренцию с другими видами. Основные особенности птиц, позволившие этому классу наземных позвоночных занять разнообразные экологические ниши от Арктики до Антарктики, это способность к полету и интенсивный обмен веществ. В настоящее время класс птиц объединяет более 8,5 тысяч видов. И каждый вид имеет ряд отличительных особенностей, позволяющих успешно конкурировать с другими организмами. Например, существуют экологические группы птиц, которые отказались от полета в пользу плавания или передвижения по земле. В южном полушарии широко распространены пингвины. Питаются они рыбой, кальмарами и ракообразными. Строение тела этих птиц подчинено эволюционной необходимости. Передние конечности преобразованы в ласты, а короткие задние конечности выполняют функцию рулей. Эти особенности позволяют успешно охотиться на морских обитателей. Другие нелетающие птицы – это страусоподобные. Они обитают в Южной Америке, Австралии и Африке. Нанду обладает самыми большими в пропорции к телу крыльями. В Австралии обитает эму с самыми маленькими крыльями. Самый крупный, африканский страус, имеет крылья промежуточного размера. У этих крыльев осталось лишь две функции – привлечение внимания партнера в брачных танцах и терморегуляция. Внутренняя сторона крыла неоперенная и в жару способствует охлаждению тела. Страусы помахивают ими, как веером. Страусы – растительноядные птицы. Их способность быстро бегать, а некоторые из них развивают скорость до 60 км в час, позволяет быстрее найти корм и выполняет защитную функцию. Строение и поведение хищных птиц направлено на другую цель – наиболее эффективное выслеживание и умерщвление добычи. Но несмотря на одинаковую задачу, способы охоты у различных видов хищных птиц весьма разнятся. Наиболее традиционный способ – высматривание добычи с присады или с воздуха, а затем следует стремительный бросок с выставленными вперед когтистыми лапами. Во время охоты хищники парят в восходящих потоках воздуха и высматривают добычу. Широкие и длинные крылья хорошо поддерживают корпус в полете. Поймав восходящий поток, хищник может часами парить в небе, дожидаясь одного единственного броска. Такой тип охоты характерен для птиц относительно открытых пространств. У хищных рыбоядных птиц другой метод охоты. Скопа, например,
увидев рыбу, пикируют, иногда целиком погружаясь в воду. Это возможно благодаря плотному, почти не промыкающему оперению. Мощные когти, роговые шипы на пальцах и оборотный наружный палец превращают лапу скопы в мощные двойные клещи. Другой рыбоядный хищник – орлан – во время рыбалки погружает в воду только лапы, но за счет больших размеров способен добывать более крупную рыбу. Есть среди соколиных и пешие охотники. Это птица-секретарь, способная преодолеть за день пеших прогулок 20-30 километров. Это необходимо, так как ящерицы, змеи и насекомые, которыми питается эта птица, с воздуха плохо видны. Пешие прогулки эффективны лишь при наличии длинных конечностей, и поэтому цевки птицы-секретаря значительно удлинились. Лапы короткопалые, с короткими тупыми когтями, так что птица-секретарь не хватает добычу, как другие хищники, а перешибает жертве позвоночник ударом мощной ноги. К числу стремительных охотников относятся олуши. Они летают над водой, высматривая рыбу, а затем молниеносно бросаются вниз, развивая очень высокую скорость. За доли секунды до погружения птица складывает крылья и будто копье вонзается в воду. Еще одна экологическая группа – насекомоядные птицы. Они по-разному решают проблему поимки своей добычи. Черный дрозд разыскивает беспозвоночных в лесной подстилке, разгребая лапами листву. Дятел мощным клювом разрушает древесину и разыскивает насекомых, используя длинный язык, усаженный на конце крючочками. Кукушка склевывает мохнатых гусениц с ветвей деревьев. А такие виртуозные летуны, как стрижи и ласточки, ловят добычу в полете. Все эти особенности, позволяющие птицам успешно конкурировать с другими организмами, сформировались под воздействием факторов внешней среды в течение миллионов лет. Человек же, бездумно изменяя природу, ставит под угрозу не только численность популяции, но и само существование видов.